железнодорожный. Дом путевого обходчика. Дикие ясени, куры, поле, дорога, обочина. Две одиноких фигуры. Солнце еще очень сонное, все не расстанется с полем. Мутные окна, вагонные, густо пропитаны морем. Тут под Мироновкой холодно. После алуштинских пляжей август стащил лето волоком. В копны осенние вяжет. А одиночество горькое мелкой собачкой скачет. Сквозь перестуки и дергание чудится, Лизонька плачет. Дорогие друзья, я сейчас попробую прочитать стих памяти Сергея Зосимова. Памяти Сергея Зосимова. Который год мне снится сон, неважно, ночью ли, под утро ли, идут слоны за горизонт, большие, сильные и мудрые, с пути не сбитые никем, шагают за звездою странницей, они идут к большой реке, к ней все однажды возвращаются, стихают смерч и ураган, и небеса дождями вымыты, слоны уходят из саван. Вполне возможно, в смене климата. Поднимут, кто бы ни упал, неважно, из какого племени, и остается их тропа, ориентир в бескрайнем времени. И кто-то бережной рукой сотрет сомнения с вопросами, и встанет солнце над рекой. Вот так ушел Сережа Зосимов.